Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. И сердце бьется в упоении, и для него воскресли вновь и божество, и вдохновение, и жизнь, и слезы, и любовь. Моя любовь, моя отрада, сторонка тихая моя, и рощ зеленая прохлада, и речки светлая струя. Я был рожден для жизни мирной, для деревенской тишины. В глуши звучнее голос лирний, живее творческие сны. В чужбине свято наблюдаю родной обычай старины. На волю птичку выпускаю при светлом празднике весны. Я стал доступен утешенью, за что на Бога мне роптать, когда хоть одному творенью я мог свободу даровать. Дитя, не смею над тобой произносить благословение. Ты взором, мирною душой, небесный ангел утешения. Творцу молитесь, он могучий, он правит ветром в знойный день. На небо насылает тучи, дает земле древесную сень. Он милосерд, он Магомету открыл сияющий Коран. Да притечем и мы ко свету, и да падет сочей туман. Вот мой Онегин на свободе, острижен по последней моде, как денди лондонский одет, и, наконец, увидел свет. Он по-французски совершенно мог изъясняться и писал, легко мазурку танцевал и кланялся непринужденно. Чего ж вам больше? Свет решил, что он умен и очень мил. Сначала я молчать хотела. Поверьте, моего стыда вы не узнали б никогда. Когда б надежду я имела, хоть редко, хоть в неделю раз, в деревне нашей видеть вас, чтоб слышать только ваши речи, вам слово молвить, и потом все думать, думать об одном, и день, и ночь до новой встречи. Я знаю, что такое счастье, ведь у меня теперь есть ты. С тобой я не боюсь ненасти, с тобой мои сбываются мечты. Цветок засохший, безуханный, забытый в книге, вижу я. И вот уже мечтою странной душа наполнилась моя. Пустое «вы» сердечным «ты» она обмолвес заменила. И все счастливые мечты в душе влюбленной возбудила. Стою задумчиво пред ней, свести очей с нее нет силы. И говорю ей, как вы милы, и мыслю, как тебя люблю. Кто меня враждебной властью из ничтожества возвал, душу мне наполнил страстью, ум сомнению взволновал. Цели нет передо мною, сердце пусто, празден ум, и томит меня тоскою от назвучной жизни шум. Если жизнь тебя обманет, не печалься, не сердись, в день уныния смирись, день веселья, верь, настанет. Сердце будущим живет, настоящее уныло, все мгновенно, все пройдет, что пройдет, то будет мило.